Всем привет! Мне тут недавно сказали, что я решил повторить фильм «Форсаж». То есть взять двух главных героев этого фильма, Эклипс второго поколения с 420-м овощным мотором и Эклипс третьего поколения Кабрик Спайдер, и затюнячить их. Да, так и есть, я это сделал не специально. Мы на втором поколении делаем полный привод и ставим туда мотор V6 Twin Turbo 6А13. На третьем поколении мы делаем полный привод и ставим турбомотор с полноприводной трансмиссией от Mitsubishi Evolution. Но сегодня пойдет речь не о технических задачах, которые стоят перед нами, а о банальной кузовщине. Что один кузов, что другой кузов требуют кузовного ремонта, а именно замены передней части телевизора и крепления фар. Все это время кузова опять-таки стояли на улице, потому что ждали запчастей. Все технические работы по переделке на полный привод с ними сделаны. И теперь пришли наконец запчасти. Надо их посмотреть. Вот пришел телевизор на второе поколение. И пришел ноускат, полностью вся морда, на третье поколение. И в целом, казалось бы, обычная процедура, обычная кузовная работа по замене передней части машины, но в данном случае у нас есть определенные нюансы. У нас 420 кузов, это D31, а телевизор в идеальном состоянии мы нашли от D32. Соответственно, у них разные места крепления лыжи, а у нас вообще новый мотор планируется под капотом этой машины, поэтому все эти переделки придется делать по новой. Также мы будем закладывать сейчас крепление для установки нового подрамника. Это алюминиевый подрамник от Legnum, для того, чтобы поставить переднюю трансмиссию и подвеску. Ну а теперь надо приступить к работам. Погнали! Для того, чтобы поменять кузовную деталь, надо отсверлить всю точечную сварку. В нашем случае надо еще отпилить весь колхоз, приваренный тут ранее, такой как эти швеллеры и непонятные крепления. Для того, чтобы лонжероны не разошлись после того, как мы отсверлим всю морду, надо их зафиксировать поперечной стяжкой. Состояние старой детали плачевное, донорская же деталь выглядит как новая, хотя она на самом деле бэушная, и ее надо также обработать от коррозии.
После того, как новая деталь установлена на кузове, можно перейти к обработке всей подкапотки перед покраской. Следом мы защищаем все подкапотное пространство от ржавчины и старой краски, потому что под краской очень много очагов коррозии. Ну, кстати, вот такие очаги коррозии, да, они видны, да, но вот они как бы вроде как видны-то маленьким пятнышком, да, а потом их начинаешь раскрывать, а получается хорошая поверхность испорчена. Ну и теперь, когда все основные элементы переварены, кузов практически, точнее вся подкапотная часть этого кузова зачищена до металла, надо приступить к самому ответственному моменту во всей этой эпопее, это переварки крепления продольной лыжи. Все дело в том, что кузов D31, который у нас есть, и кузов D32 имеют разное крепление этой лыжи на телевизоре. И в нашем случае мы взяли донорский телевизор от D32, и, соответственно, нам придется переставлять это крепление. И учитывая тот факт, что это крепление совпадает с легнумовским креплением, мы в очередной раз будем обращаться к нашему донору Mitsubishi Legnum и спиливать с него эту часть. Внешне нижняя часть телевизора у Eclipse и у Legnum одинаковая, но для того, чтобы убедиться, что внутренняя структура тоже совпадает, мы решили вскрыть телевизор от Eclipse и телевизор от Legnum. Вся внутренняя структура телевизоров Eclipse и Legnum также совпадает. Все ребра, жесткости и закладные одинаковые. Поэтому мы с легкостью можем переставить одно крепление из одного кузова в другое. И основной бонус того, что внутренние структуры одинаковые, в том, что мы можем установить идеально, четко эти закладные в то место, где они должны быть с завода. А именно они центрируются вот этим центральным отверстием. И лыжа установится четко в штатное место, как и была на кузове D31, так и на кузове Legnum. Все плоскости соприкосновения обрабатываем сварочным грунтом и всю закладную также. Все пространство между сваркой обработано сварочным грунтом. Мы использовали вот такой вот провариваемый грунт. И после шлифовки поверхности место сварки практически не видно. Деталь выглядит так, как заводская. Дальше зачищенное подкапотное пространство
мы покрываем кислотным грунтом, затем покрываем акриловым грунтом, некоторые места обрабатываем еще раз кислотным и акриловым грунтом. После этого нижнюю плоскость моторного щита мы обработали распыляемым герметиком. Также распыляемым герметиком мы обработали всю нижнюю плоскость телевизора. Это создаст дополнительную защиту от пескоструйной обработки с дорожного покрытия. А все стыки деталей, которые должны быть защищены с завода, мы обрабатываем шовным герметиком. Ну и следом самый красивый этап во всем этом действии – это краска. В итоге у нас получилось полностью новое подкапотное пространство, покрашенное, без всякой ржавчины, с новыми герметичными швами и стыками. И мы в очередной раз убедились, что геометрия легнумовского подкапотного пространства полностью повторяет геометрию кузова D31A от Mitsubishi Eclipse. То есть расположение лыжи и штатная лыжа от Legnum теперь будет использоваться в нашем свайпе в дальнейшем. Да, конечно, ее придется преобразовать, задние крепления, которые в сторону подрамника, будут переделываться, но на кузове она будет стоять так же, как на заводе, как на Legnum. Также крепления подрамника, алюминиевого подрамника, уже установлены на кузове, они уже приварены, уже покрашены. Они находятся также в штатных местах, как у Legnum. То есть все детали от Legnum, которые мы планируем дальше использовать для нашего свапа, все стоят в штатных заводских местах, без всякого колхоза. Также, учитывая тот факт, что мы взяли донорский телевизор от кузова D32A японского производства, у нас будет ощутимый бонус. Это наличие распорок с крюками крепления
тросов, те, которые связуют телевизор и лонжерон. Это дополнительный усилитель на кузове Eclipse, которого нет на кузовах американского производства. И вдобавок у нас будет крючок для крепления троса. Ну что же, кузовные работы с первым основным героем моего сериала готовы. В принципе, их-то не так уж и много. И, как я уже упоминал, у нас появилось еще одно действующее лицо. Это Eclipse третьего поколения. И как раз с ним желательно было бы сделать побольше кузовных работ. Потому что состояние его, мягко говоря, не самое лучшее. Он по кругу не в самом идеальном состоянии. Но вот эта сторона еще ничего. Бок ничего, капотик уже под замену, бампер под замену, крыло под замену, дверь под замену, заднее крыло под ремонт, крышка багажника под замену. Ну и, в общем-то, вся задняя часть. Я так думаю, что придется менять вообще всю заднюю часть, то есть отрезать и приваривать по новой, потому что выпрямить это практически нереально. Также внутри салона цвет его почему-то синий, значит, кто-то его уже красил. Ну и, соответственно, состояние днища его далеко от идеала также. Состояние вообще всех деталей. Но эта машина под проект, эта машина куплена человеком, и он хочет из нее построить нечто в будущем. Соответственно, придется делать из того, что есть. Как бы печально это все не выглядело, я думаю, в оконцовке это будет очень даже хорошо. Хотя желательно было бы, конечно, использовать вот такие машинки, которые в идеале, в общем-то, изначально. Ну или мои любимые G4, с которыми тоже есть что поделать. И я думаю, что появится та серия, в которой будет и 4-й Eclipse, и 3-й, и 2-й, и их пачками. Но сейчас, как вы видите, впереди нас ждет очень много интересной информации, новые герои, новые действующие лица и новые действия с ними. Поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите побольше комментариев, спрашивайте, что вы хотели бы и увидеть в дальнейшем, и какие машины, и что с ними сделать, потому что, в принципе, парк развлечений большой. А на сегодня это все. Всем удачи, всем пока.